thank you Я приветствую вас, Татьяна. Давайте поговорим сегодня о курении как о зависимости. Вот некоторые считают, что это ну какая-то там привычка, захотел бросил, захотел, начал снова. Насколько серьезно, глубока эта зависимость в плане медицинского именно понимания? Ну, действительно, считается изначально, я не как врач говорю, а как вот как в быту, табакокурение – это вредная привычка. Это самая вредная привычка, распространенная во всем мире, самая распространенная. Но как врач, как нарколог, я скажу, что это одна из самых выраженных видов химической зависимости. Никотинизм или никотиновая зависимость или табакокурение относятся к заболеваниям по МКБ-10, международная классификация заболеваний, и относятся к рубрике психиатрии и наркологии. Есть такое понятие, как наркогенность, то есть способность вещества вызывать зависимость. Так вот, никотин, табак является химическим веществом с выраженным наркогенным потенциалом и вызывает зависимость, скажем так, несколько меньшую, чем героиновая, например, зависимость. Единственное отличие, то есть это можно сказать, что это наркомания. Единственное отличие от наркомании это то, что никотин не относится к наркотическим веществам по определенному списку, который есть в каждой стране. И никотин, табак можно в принципе курить и во, во всех местах, несмотря на различные санкции. Можно приобрести независимо от возраста, не от времени суток и независимости, к сожалению, от э, каких-то, опять же, санкций, которые есть в каждой стране. И поэтому эта проблема очень распространена, потому что очень распространен сам табак, сам никотин. Чем еще опасно это? Тем, что целевой группой являются изначально молодые люди, подростки от 15 до 20 лет. Почему они начинают курить? Потому что, ну, скажем так, это круто. Они равняются на своих ровесников, равняются на своих родителей. Табак, никотин, вы вспомните, да, эти рекламы. Это показатель принадлежности к какому-то определенному кругу, какому-то обществу. Это же ведь так сидеть сигареты, да, или курить кальян. Сейчас есть масса клубов, в которых есть кальяны. Курить сигары. Да, это какие-то э, другие клубы, которые там, ну, гольф, не знаю, но все равно это там, алкоголь, сигареты, то есть это какие-то принадлежности к какому-то определенному слою общества. И сказать, что нет, это плохо, как мы можем это сказать, если в принципе это очень сильно распространено и очень часто. Есть плохой показатель со стороны родителей. То есть если дома родители курят, то как они могут объяснить ребенку, подростку, что курить вредно, если они сами тоже сидят на кухне или на балконе и курят. Химическая зависимость вот это вот этот вид химической зависимости развивается так же, как и другие виды зависимости, как алкоголизм, как различные виды наркомании. То есть сначала развивается психическая зависимость, потом присоединяется физическая зависимость. и я уже говорила по поводу наркогенности табака, то практически после двух-трех употреблений сигарет уже развивается зависимость. Только сначала психическая а потом уже присоединяется физическая. Какие изменения в организме идут у таких у курильщиков с опытом? Есть ошибочное мнение, что табак обладает некоторым стимулирующим действием, там повышает работоспособность. Действительно, да, никотин относится к психостимуляторам. При каком-то однократном применении, особенно в начале, то есть когда еще нет выраженной зависимости, он может действительно повышать работоспособность, сужает сосуды, обладает стимулирующим действием на клетки головного мозга. Но при хроническом, при длительном, при интенсивном употреблении никотина, наоборот, происходит спазм сосудов головного мозга. Ухудшается кровоснабжение клеток мозга, соответственно, падает работоспособность, повышается отравляемость, появляются головные боли, ухудшается память, то есть появляются признаки деменции. Кроме того, из-за того, что при курении, ну там или каком-либо другом виде употребления никотина, значит при этом э, получается, что недостаточно поступает кислорода в ткани и органы, и таким образом происходит опять же длительное кислородное голодание. Кроме того, увеличено э, содержание углекислого газа в крови. Это тоже способствует длительному кислородному голоданию клеток различных органов и систем. Э, кроме того все мы знаем, что никотин пагубно влияет на органы дыхания, прежде всего на верхние отделы. И характерен кашель да, у курильщиков, затем развивается эмфизема, различные состояния, которые характерны для конструктивных заболеваний легких. Никотин вызывает спазм коронарных сосудов. В результате развивается стенокардия. Из-за того, что никотин вызывает спазм сосуда, развивается гипертоническая болезнь. Кроме того, очень опасно поражение сосудов в конечности, есть такое заболевание, облитерирующий эндартериит, тоже вызывает никотин спазм сосудов, нарушение кровоснабжения, тромбоз, облитерацию сосудов мелких сосудов нижних и, вечно, и верхних конечностей. Кстати, этого вспомните, так называемую перемежающаяся походка курильщиков, хромота, боли в икроножных мышцах, нарушение чувствительности, это характерно для курильщиков со стажем особенно. Со стороны желудочно-кишечного тракта. Процентов 80 пациентов с язвенной болезнью – это курильщики. Кроме того, из-за того, что практически все вещества, которые содержатся в табачном дыме, это различные смолы, дёготь, там, ароматические вещества, они обладают выраженным канцерогенным действием, то есть способствуют образованию злокачественных опухолей. Начиная с ротовой полости, это рак ротовой полости, губы, языка и дальше, гортани, глотки и рак поджелудочной железы. То есть это есть связь, прямая связь с никотинизмом. Со стороны репродуктивных органов и у мужчин, и у женщин это немаловажно, потому что это все действует на наше поколение, на детородную функцию и мужчин, и женщин. Со стороны мужчин значит, вызывает нарушение качественности спермы, и потом это может также привести к импотенциям, потому что нарушается кровоснабжение органов и систем, как мы уже говорили. Женщина, которая курит, это может оказывать эротогенное действие, то есть э, отрицательное негативное действие на плод, который развивается у беременной женщины, это нарушение, опять же, кровоснабжения, то есть нарушение трофики плода, и потом уже дальнейшим проблема уже, когда ребеночек родится, то есть он может родиться уже с недостатком питания. Ребенок. Есть такой стереотип, что если там брать сигареты более мягкие, там или менее содержащие, э, я не курильщик, но вы сейчас объясните вот этот нюанс, то это уже как бы практически безопасно. Так ли это? Не доказано официально не доказано. Да, существует мнение, действительно, что сигареты с меньшим содержанием никотина и смол не так погубно действуют на здоровье. Это не доказано, потому что, как правило, замечено, что человек, который курит подобные сигареты, он их курит большее количество, чем, допустим, он бы курил, допустим, так бы он обычный сигарет 10 в день выкуривал, а таких может уже и 20 сигарет. То есть в любом случае организм требует ту привычную дозу никотина, потому что у него есть уже определенная физическая и психическая зависимость. То же самое иногда говорят, что я бросаю, я курю меньшее количество сигарет в день. Это тоже спорно, потому что, как правило, он пытается, опять же, человек догнать ту дозу себе привычную, поэтому он эти сигареты курит, как они говорят, в затяг, то есть более глубоко, чтобы больше получить необходимое количество никотина. Скажите, а как вообще правильно бросать курить? Какая методика в медицинском смысле самая приемлемая? Есть э, три стадии зависимости курения никотиновой зависимости. Поэтому надо все-таки обратиться к специалисту для того, чтобы выяснить, насколько глубокие уже поражения, если уже поражения со стороны органов систем, какие есть проблемы. Потому что, например, при самой тяжелой степени, когда уже человек даже ночью просыпается, чтобы курить, курит натощак, вне зависимости от приема пищи, потому что насколько у него уже никотиновое голодание, то в таких случаях, конечно, самостоятельно очень тяжело бросить курить. Поэтому желательно, конечно, прежде всего, обратиться к специалисту, к наркологу. Для этого не обязательно сразу ориентироваться на то, чтобы ложиться в стационар на койку, то есть хотя бы прийти на консультацию. На первых стадиях, когда есть только психическая зависимость, возможно хватит пока психотерапевтической какой-то помощи, но надо потом в результате присоединять препараты известные, это различные никотиновые пластыри, никотиновые спреи, жевательные резинки, это препараты, которые содержат никотин. То есть это препараты заместительной терапии. То есть для того, чтобы у человека не было ломки, так сказать, никотиновой, да, по аналогии с наркоманией, мы таким образом замещаем отсутствие никотина, который поступает из нее, таким медикаментозным никотином. То есть потихонечку, потихонечку снижать дозу, чтобы пациент аккуратненько, без каких-то таких особых осложнений вышел из вот этой вот зависимости, то есть психотерапия плюс вот эти различные никотин препараты. Там уже дальше по мере развития заболевания, по мере появления различных осложнений уже надо будет уже смотреть, потому что возможно присоединение снотворных препаратов, антидепрессантов, то есть каких-то психотропных тип препаратов, потому что на фоне ломки, так сказать, никотиновой абстиненции, могут быть разные проявления со стороны психики, негативные проявления, которые надо купировать различными психотропными препаратами. Что касается пассивного курения, тоже такая вот тема довольно непростая. Ну, от пассивного курения, к сожалению, никто не застрахован. Да? Несмотря, опять же, на все вот эти запреты курения в общественных местах, мы приходим домой, волосы воняют, одежда воняет, все воняет, кашляешь, потому что возле тебя рядышком кто-то курит. И водитель в маршрутке, и на остановке стоят. Это, наверное, конечно, ужасно. И ну, если мы, допустим, взрослые можем отойти, то ребенок, особенно у которого рядышком курящие родители, он, к сожалению, к ним привязан, он никуда не может одеться. Пассивное курение очень опасно, потому что с с воздухом, который вдыхает человек, пассивный курильщик, поступает тоже и сам никотин, и вещества, которые содержатся в табачном дыме. И если, допустим, для взрослых наиболее опасно – это осложнение со стороны органов дыхания и сердечно-сосудистой системы, то дети – это, конечно же, тоже органы дыхания и центральной нервная система, потому что у деток еще психика развивается, развивается нервная система, и могут осложнения отдавать вот такие вот со стороны центральной нервной системы. Аллергические проявления, бронхиальная астма, различные астматические бронхиты – это все может быть последствиями пассивного курения. Еще раз все-таки скажу, что табакокурение это зависимость, поэтому к этому надо относиться серьезно. И если все-таки родители обращают внимание не курящие себя и обращают внимание, что ребенок начинает курить, потому что ну все равно, если родители делают вид, что они не замечают, они действительно просто делают вид. Нельзя не услышать запах от ребенка, который приходит домой. То есть на это просто закрывают глаза. То я думаю, что надо на начальных этапах определиться, почему он начал, начал, курить, насколько это все запущено. Потому что, возможно, просто его окружение ребенка курит, и он хочет показаться при этом крутым. То есть, возможно, поменять обстановку, посмотреть, насколько это все запущено. Э, ребята, которые ходят в спортивный зал, они не будут стоять за углом и курить. То есть, э, бывают действительно такие ситуации, когда начинаешь расспрашивать ребенка, а он говорит, я когда дома, я не курю. А вот когда прихожу там, в институт или там, в колледж, я курю. То есть, у него еще не настолько выражена э, эта зависимость, что он еще не может самостоятельно бросить. То есть немного поменять отношение ребенка к этой проблеме и понять самому, папе, маме, самим понять, что это все-таки проблема и с этим надо как-то справляться. По поводу, как с этим бороться, ну... Показать страшные фильмы или, как говорят, пойти на вскрытие, посмотреть, какие страшные легкие у курильщиков. Ну и не знаю, насколько это эффективно. Все-таки, наверное, надо, чтобы человек сам понял, что это все-таки проблема и с этим надо бороться. И любая зависимость это не есть хорошо. Что хорошего в том, что человек просыпается, ему надо покурить. Он еще не покушал, зубы не почистил, он уже пошел в туалет курить. Как они автоматически в отделении ночью на автопилоте они идут курить. Вот если родители видят, или, допустим, сам человек хочет все-таки уже как-то распрощаться с этой проблемой, то действительно возможна консультация. Пожалуйста, приходите, врачи на приеме объяснят, посмотрят. Не всегда дети в полном объеме говорят всю информацию, которую, допустим, они скажут врачу, незнакомому человеку, чем, допустим, родители, потому что будут бояться, что родители их будут пугать, бить по ругам, эту сигарету запихивать им в рот, как иногда родители практикуют. Не всегда вот это все дело имеет какой-то эффект. Поэтому необходима какая-то консультация. Сейчас есть масса информации, которую можно найти на сайтах, литературу разную, видео, фильмы. То есть надо грамотно это подобрать, знать, как преподнести эту информацию, чтобы это не было как какое-то наказание, как карательные какие-то методы. То есть помочь ребенку понять, что в этом есть проблемы, с ней надо разбираться. Тем более сейчас есть все тенденции к тому, чтобы э, человек вел здоровый образ жизни. Сейчас, э, ну, Помните, может раньше, даже там 60-е годы, 70-е, даже те же американские фильмы, там все курят абсолютно. Какой-то сериал даже говорили, что он неправильный, свежий сериал, просто показывают 60-е годы, потому что там все подряд курят. То есть тогда это было модно. Сейчас модно вести здоровый образ жизни. То есть не злоупотреблять алкоголем, не курить, заниматься спортом, ну, заниматься положительными какими-то вещами в жизни. Лікування онкозахворювань у профільному обласному диспансері здійснюється по різних напрямках, в залежності від локалізації онко в організмі людини. В Минулому випуску програми Наше здоров'я ми розпочали бесіду з відомим онкологом-хірургом, заслуженим лікарем України Олексієм Чалим. Продовжуємо діалог з ним щодо онкологічних захворювань у сфері проктології. Зараз прийшло время поговорити о клініки самого заболівання етовигрозного серйозного заболівання. которые часто приводит к летальному исходу. Клиника рака толстого кишечника зависит прежде всего от места расположения этой опухоли. Если опухоль располагается в правой половине толстого кишечника, то на первый план выступают симптомы, которые обусловлены тем, что каждая опухоль и опухоль слепой кишки, она, как правило, кровит. Но беда в том, что кровь больные не замечают очень долго. И, во-первых, незначительное количество, как правило, выделяется в правой половине толстого кишечника. Но еще и сама длина кишечной трубки, а я не сказал, упустил, что длина толстого кишечника колеблется у каждого человека по-разному, и длина ее бывает от 1 метра до 2 метров. И вот прохождение содержимого кишечного по кишечной трубке не часто дают возможность заметить больному кров, скажем, при опорожнении кишечника. В результате длительной потери крови у человека развивается анемия. Больные которые замечают бледность кожных покровов, слабость, недомогание, обращаются к кому? Обращаются к своему участковому терапевту или вообще к врачу. И вот здесь другой раз врачи, обнаруживая у человека анемию, не всегда проводят полностью исследования. А почему? А потому что не помнят о том, что именно рак правой половины приводит к анемии. Здесь бывают ошибки также и медицинских работников. Такие симптомы, как непроходимость, не характерны для правой половины. Почему? Потому что диаметр кишки, я уже говорил, слепой, очень широкий, до 11 сантиметров. И кишечная непроходимость развивается очень поздно. Но симптомы такие, как кручение в животе, вздутие живота, они также при этой болезни проявляются и при поражении правой половины толстого кишечника. Левая половина толстого кишечника имеет немножко другие симптомы. Почему? Потому что левая половина толстого кишечника просвет кишки в диаметре меньше, чем правой половины. И поэтому, если опухоль растет внутрь кишки, а она бывает растет внутрь, бывает по длиннику кишки растет, а бывает смешанные опухоли. И вот если опухоль растет в просвет кишки, она быстрее перекрывает просвет кишки, чем в правой половине. Ввиду того, что там диаметр кишки больше. В результате перекрытие просвета кишки хотя бы частично вызывает явление кишечной непроходимости. Какие? Это, опять же, урчание в животе, вздутие в животе, появление болей периодического характера. В зависимости эти боли возникают от приема пищи. Если это более грубая пища, значит эти симптомы появляются намного раньше, чем симптомы, которые, чем симптомы при употреблении, скажем, более диетической пищи. Здесь также характерно наличие и анемии, но при поражении левой половины толстого кишечника появляются еще такие симптомы, как наличие крови, слизи у больного при опорожнении кишечника. На эти симптомы, как правило, больные уже начинают обращать внимание. И чем ниже мы опускаемся, тем вот эти симптомы появления крови, слизи, гноя, они более характерны для этой болезни. Клиника рака прямой кишки, она немножко отличается, потому что такие симптомы, как кишечная непроходимость, анемия, они возникают намного позже, в более поздних этапах развития этой болезни. И первым симптомом, который замечают больные, но очень редко, является наличие слизи. К сожалению, на этот симптом на начальном этапе болезни люди практически не обращают внимания. Далее, по времени, люди могут замечать наличие гноя. Вот. И наличие крови – это уже как бы на очередности третий только симптом. Кровь бывает различного, скажем, оттенка. Она бывает алой и она бывает темной. Беда здесь еще кроется в том, что многие люди страдают такими болезнями, как геморрой или анальная трещина, для которых также одним из симптомов является наличие крови. И вот, когда человек страдает длительное время геморроем, и появление новых симптомов, обусловленных опухолью прямой кишки, не заставляет больного обратиться к врачу. Под прикрытием вот этой болезни скрывается рак. И это приводит, как правило, к тому, что эти болезни выявляются намного позже. Кроме того, что больной замечает кровь при упражнении кишечника, он еще также может э, отмечать частые позывы. Частые позывы обусловлены тем, что возникают опять же, э, явление кишечной непроходимости. Они точно так же обусловлены чем? тем, что э, происходит за счет роста опухоли перекрытие просвета кишки. И эти позывы э, могут... Э, за сутки до 15 раз проявляться. И только тогда больные в основном приходят к врачу. Но, к сожалению, это уже стадия не первая и не вторая, а это, как правило, уже третья стадия болезни, которая намного тяжелее лечится и, естественно, намного хуже результаты. Наличие самой опухоли также является симптомом рака прямой кишки. Боль при раке прямой кишки возникает в запущенных случаях, когда эта опухоль уже прорастает где-то на другие, скажем, структуры. Для анального рака это конечная часть, скажем так, прямой кишки. Длина анального канала от 2 до 4 сантиметров как раз именно характерно наличие боли. Это боль напоминает боль при хронической анальной трещине. Выделение крови здесь менее характерно на начальном этапе. Точно так же, как и общее состояние в начальных этапах болезни, страдает меньше. Вот это основные симптомы, которые характерны для рака толстого кишечника и прямой кишки. Я думаю, что необходимо поступать так. При обнаружении хотя бы одного из них, которые я перечислил, пациентам необходимо обращаться к врачу. То ли к участковому, то ли к хирургу. Ну, где кто может обратиться, скажем так. Вот. И после того, как вас обследуют, как правило, направляют к нам, потому что этой проблемой занимаемся мы одни. Наше отделение проктологическое которые находятся в Кировоградском областном онкологическом диспансере. Лечение. Лечение рака прямой кишки и толстого кишечника, скажем так, дорогое, потому что очень много уходит денег на приобретение медикаментов, на приобретение, скажем, сшивающих аппаратов и так далее. Но чем раньше мы начинаем лечение, тем, конечно, стоимость намного дешевле. И здесь вы должны понять, что первая стадия, она заканчивается только оперативным вмешательством. Больные, как правило, при первой стадии не получают ни химиотерапию, ни лучевое лечение. Это занимает намного меньше времени и результаты, конечно, лучше. Если мы обнаруживаем первую стадию и лечим, первую стадию, то такие больные, до 95% таких больных переживают пятилетний рубеж. И дальше живут. Если мы обнаруживаем вторую стадию, то такие больные, конечно, процент пятилетней выживаемости намного меньше он опускается до 75%. Если третью, то здесь уже 60% и ниже процентов. А если говорить о четвертой стадии, то пятилетняя выживаемость таких больных составляет там всего от 10% до 15%. К большому сожалению, я вам должен сказать, уважаемые телезрители, у нас люди обращаются, как правило, во второй, третьей, четвертой стадии. С первой стадии процесса мы практически не встречаемся. И бытует такое мнение у людей, что вот там, там я имею в виду за границей, эти болезни лучше лечат. Я не согласен абсолютно с этим утверждением и могу с уверенностью сказать, да, результаты там бывают лучше. Методики оперирования, сами операции, они стандартны во всем мире. Мы абсолютно... По объему оперативных вмешательств не отличаемся от любых клиник. Но почему у них результаты лучше? Да потому, что они оперируют основную часть больных в первой и во второй стадии. Это вы можете посмотреть любой источник, и вы в этом убедитесь. Какое лечение применяется при раке прямой кишки и толстого кишечника? При второй стадии здесь уже включается и лучевая терапия, и химиотерапия. В зависимости от строения опухоли это также важно вот, для назначения лечения учитывать. При третьей стадии здесь уже без вопросов применяется лучевое лечение и химиотерапия. Конечно, химиопрепараты да, очень дорогие. Лучевая терапия занимает также очень много времени. Если это начальный процесс, то лучевая терапия обходится там на протяжении пяти дней. А если это третья стадия процесса, то такой процесс лучами лечится уже там до месяца. И только потом, через определенный перерыв, мы можем сделать операции. Хотя я вам должен сказать, что основным методом лечения рака прямой кишки и толстого кишечника является все-таки операция. А лучевая терапия и химиотерапия – это вспомогательные методы лечения, без которых также невозможно обойтись, потому что в сочетании всех этих трех методов результаты получаются намного лучше, чем только один хирургический метод или, скажем, лучевая терапия. Поэтому все в ваших руках, уважаемые телезрители, все зависит от вас, когда вы обращаетесь, вот к кому вы обращаетесь и еще я хочу вам сказать что если установлен такой диагноз то это еще не приговор Я думаю что я вас убедил, что результаты лечения хорошие и они дают возможность человеку полноценно после лечения жить в обществе.